Украина больше года уже пытается буквально отгородиться от России. Презентация проекта «Стена» проходила громко и помпезно. Но как только погасли объективы камер, запланированный на 4 года масштабный проект сначала существенно удешевили, а потом и вовсе стали называть не стеной, а европейским валом. Секретные материалы проехали вдоль всей украины российской границы и разобрались, смогут ли обустроенные рвы и фортификационные сооружения защитить защитить нас с вами от агрессора. О том, как сегодня выглядит распиаренная стена, смотрим в следующем сюжете. Секретные материалы решили проверить, как за полтора года войны изменилась российско-украинская граница. Мы отправляемся в долгий путь. Впереди у нас тысячи километров вдоль границы и десятки пунктов пропуска. Начинаем наш маршрут с Черниговской области. Пункт пропуска Сеньковка. Местные называют этот участок «Три сестры». Именно здесь сходятся украинская, белорусская и российская границы. Более 40 лет подряд в последнюю субботу июля здесь проводился традиционный фестиваль «Славянское единство». Но уже два года, как здесь нет ни праздничных представлений, ни песен с хороводами. Сегодня на стыке границ усиленные пограничные наряды и забор из колючей проволоки. Обустраивать Тиньковку начали одну из первых еще в апреле – ведь через КПП проходит одна из самых коротких дорог между Москвой и Киевом. Отсюда до нашей столицы всего лишь три часа езды. Возле самого пункта пропуска в лесу обустроили едва заметную систему оборонных позиций. Блиндажи, огневые точки, траншеи. С левой стороны у нас обладан опорный пункт значит, на видео службы. Додатково, в разе изменения обстановки, При масовому бомбовому ударі або при мінометному обстрілу у нас є визначені місця для укриття не тільки нашого персоналу, а й безпосередньо тих людей, які знаходяться під час перетину державного кордону. В случаї вторження сюди зможуть спрятатися около 60 чоловік. Бліндаж для для Донесення служби є станичка під зброєю, місце, де можна зняти верхній одяг, стоїть, так звана буржуйка для обігріву. Особового складу ну, із чергове освітлення. А от так виглядить та сама стіна. Верніше перший етап інженерне обустройство. Значит, прикриття флангу опорного пункту йде штучне загородження із калючою дроту, типої «Югаза», яке не дає можливості переміщення живої сили противника. А також починається протитанковий рік. Глибиною 2 метри і шириною 4 метри, плюс земляний вал двохметровий. Так як визначено було в принциповій схемі рокадна дорога для здійснення патрулювання прикордонними нарядами, контрольна слідова смуга і те ж саме довготривала точка. И хоть КПП Синьковка считается образцовым участком границы, пограничники признают, удерживать агрессора на этом участке они смогут недолго. Главное, для чего мы створим инженерно-техничные оборонные споруды, главная задача – это действительно контроль Начаті за зелені державного кордону у разі зміни соціально-політичної обстановки або бойового вторгнення на територію нашої країни дані оборонні споруди дадуть нам тимчасово стримати противника до підходу основних сил. Іменно так дочна виглядати до кінця года вся Україна-російська границя общі притяжоністю в 2000 кілометрів. на постройку стены в Черниговской области выделили 4 миллиарда. Но эти деньги до сих пор не дошли к пограничникам. Заплановано э, на загальное выполнение данных 4 миллиарда гривен. Значит, в этом году до конца э, заплановано 300, фактически 139 миллионов уже лежат у нас э, на рахунках. Поэтому отгораживаются от России за счет органов местного самоуправления, волонтеров и собственных сил. У нас были кошты по спецфонду, Значит, по международной линии, завдяки этим коштам, мы начали и проводили деякі инженерные работы. Как таковой границы с Россией у нас никогда не было. Украинские власти со времен независимости так и не провели демаркацию. Поэтому после российской агрессии возникла еще одна проблема. Стену возводят прямо на огородах местных жителей. синожатие и посовище, вот вы видите же, тору, граница, евровал, все Ага. Она не використовується воно видно она видна по насаждениям. Сколько людей земельна ділянка тут находилась? Тут находится по сельножатии по совіщі 23 три людей три Сельский глава Сеньковки уверяет, люди не пострадают, получат замену участки лучше. Конечно, тут земля краще, чем там. Чего? Тому, что там оно болотистая местность, угу. Місцевість болотина. Единственный нюанс: Переоформлять землю жителям пограничных сел придется за свой счет. Хороший, чи ні? — Ну, там земля непогана, яку нам дають, а чого. Ну, а та, яка була? Ну, та, там і скот випасали, ну там води у нас з водою плахавата, там у нас вода. <рит> Нічого. Ну, ну, а яких нет... проблем, я кажу. <рит> <в> от треба ж її переоформити цю землю. І треба ж, це ж хто цим буде займатися? Це ж вам з свого карману треба заплатити. Ну, я не знаю, на що цього просить. По-моєму, не повинно так бути. Мы едем дальше. В Сумскую область, международный пункт пропуска Бачевск. Здесь тоже активно строят стену, ведь это самый удобный маршрут для вторжения. Прямо через Бачевск проходит трасса Киев-Москва. Все вместе, где мы зараз стоимо, по прямой до Москвы 483 километра. На этом участке границы стена выглядит скромнее. Пограничники утверждают, из запланированного объема работ сделана лишь половина. Успіли вирить только противотанковые рви. Благо наступление противника замедлять особенности местного ландшафта. Даний рів являє собою перешкоду шириною до 4 метрів та глибиною до 2 метрів. Крім того, враховуючи те, що ділянка місцевості є болотиста, після обладнання цього рову на третій день в ньому з'явилася вода, яка, в свою чергу, також створює. природную перешкоду. Заградительный забор начали строить, как только появились деньги. На сумское направление выделили 4 миллиона, но этих денег хватило только на забор и некоторые инженерные сооружения. Все остальные работы пограничники проделали самостоятельно. Вокруг пункта пропуска вырыли огромную траншею, длиною больше километра. Она позволяет безопасно передвигаться вдоль границы, а также держать оборону в случае наступления агрессора. Белок захищенный, и он все видит, может спокойно, безопасно вести оборону. За учением, за с стрелецкой сборки. Эти обычные, на первый взгляд, огневые позиции выдерживают даже прямое попадание града. А блиндажи рассчитаны на любое время года и смогут вместить более ста человек. Звязок старый, проверенный часом, проведный. Ему, соответственно, не заважают никакие радиоперепоны, в принципе, я в тих фильмах. Покрутил ручку и, будь ласка, имеем связок с другим таким самым линдажем. Научены горьким опытом коллег из Донецкой и Луганской областей, пограничники обустроили сектор обстрела, чтобы не попасть в окружение и достойно удерживать позиции. Открываются и, соответственно, дают возможность по кругу полностью перекрыть все подходы до пункта пропуска. И всех сторон. По мнению пограничников и военных экспертов, именно в Харьковской области наибольшая вероятность торжения оккупантов под триколорами. Как готовится держать удар харьковские пограничники? И как сегодня выглядит та самая стена? Смотрите в следующих выпусках.